Произведение Александра Сергеевича Пушкина. Я помню чудное мгновение. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Томление грусти безнадежной требовало шумной суеты. Звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты. И я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В уши во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без обожества, без вдохновения, без звезд, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И вот из сердца бьется упоение, и для него воскресли вновь и обожество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь.